Встает артем и... решает Влад, решает. Этот розыгрыш, тайбрейк ну и уже что у нас там? Где-то рядом, где матч в оплыске бывает в студии также, для соседнего, на соседний порт. Конечно, это все слышат. Грузцы, тут, и во время розыгрыша это. Артем бураль, бураль. Что подвина? Это подвина и и означает финиш финал и поступается Артем Гуральник на тайбрейке и чемпионом стояет сегодняшнего турнира Влад Качук Влад Качук Влад Качук дожимает заслуженно в ривной борьбе волевой перемогой поступался 0-3. Вот такие интересные игры, такой интересный турнир. Третью позицию Дмитро Дидек. Четвертую позицию Дьяченко Вячеслав, дебютант турнира «Вишенские корты». Рад объявить успешное выступление. Выступление успешное. Дякую всех участников, организаторов, судей, администрацию за запрошение также. Цикаво и интересно. И на наибутней трансляции все плануется не только с хардкортов, а и с падал новых кортов. Только когда пройдет дождь или будет навес. Пока вот намокают, нажали на венты 12.20 сейчас в и турнир еще за места продолжаются. Дякую за увагу, Олежка, с вами.